Всем привет дорогие мои друзья, с вами снова я, Джинджер, и сегодня мы поговорим по такому поводу, то что на улицах моих развелось очень много, прямо очень-очень много животных. Они просто отпускают и не убегают. Вот. У них сильно вот жалко, что с ними сейчас делают. Это просто ужас какой-то. Да. Просто ужас. Их травят. Кошмар. Давайте я вам покажу одну такую собачку. Она живет у нас во дворе, но очень хорошая. Сейчас мы Надеюсь, вам она убежала, наверное. А, нет, вон она. Сейчас, подожди. Придите немножко. Там вот она находит. Он черная пятнышка. Вон там. думаю видно было давайте сейчас лучше давайте еще так посмотрим вон там видите черная камешка бедняжка вот Его выпускают она а пихает от тех почт слава богу еще не потерялась вот в общем берегите своих животных а на этом все не забываем подписываться. Всем удачи и до новых встреч. Следующий выпуск будет на э -э Ссылочка будет в описании или где-нибудь вот тут. Да, именно ну, вот тут. Да. Ну, а на этом... А, еще будет видео прошлое, если оно скачается. Оно будет где-нибудь. Не знаю, где он будет, где-нибудь чего. Не знаю, короче. Где-нибудь вот тут. Вот. Ну а на этом все. Всем удачи, до новых встреч. С вами была Джинджер. Не забываем ставить пальчики вверх. Подписываться на мой канал. А, и подписываться на канал Артем Попов ссылочка будет тоже в описании даже она будет не сегодня а в, а в следующей серии скорее всего потому что в данный момент я не знаю ссылку на его канал точнее ее это я на мой второй Ладно, ладно, не забываем подписываться, ставить лайки, а на этом все. Всем удачи и до новых встреч. Пока.